Взял где? Между ног. Ну, я понял, что он не положил. Прибегает другой сосед к его жене. Ира, Ира, был выстрел. Макс застрелился идти. Она, то там вольера, тогда бы два выстрела было. Я из в стреляю, тоже там выносят меня пару раз. Ну, дальше на родной, да? А ты в Днепре всю жизнь живешь, да? Так, а Только я жил на левой стороне раньше. Просто люблю, Днепр. Я такой же, я, я, ну, на всех, блин, где это, я говорю, вот это ползерки, безперечно, моей. Я заслужил, я, блин, нигде ни разу, я 11 спас бойцов, блин, к временной. Але, инша зерка, это тех хлопцев, которые на передовой, тех деточок, которые не на скутер сбирают, а на дроны. Лекари, в которой бабушки, которые плетут сетки. Кожен, кто любит Украину, это половина зерка ихняя. Они для меня герои мы знали, что мы не дойдем оба. Но 18:00 21 серпня пройти 4 километра, три из них полями. Yeah. я говорю, Фикса, давай ночью под плащом. У нас, ну, плащ был уже. Yeah, этот, который... да, yeah, да, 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 да. А он мины там. Я говорю, я первый полезу, я их мины буду там. Но ну, отодвигать, давай. Ну, оба торопились. Мы еще и 500 метров не прошли. А fpv уже знала, где луч бьет. Летела нормально. Ну, Но три хвильки Fpv, три хвильки Fpv. 13 фибишек на нас потратили. No. У меня со второй, Ну, левая сторона, она не видела, он с левой стороны no. вот сюда мне в грудь ударил. Уши разорвались обе. Оба. Это отрезали, пришивали там, ошметки собирали. Ну, что-то собрали, чуть-чуть лучше стало. Да, как пох... у нас у**нили? No, Душу, тело мы собрал. положим за нашу свободу. No. Так что я еще, ну... Не забагато віддав. Ну, ну і немало. Дякую. Бережи себе і Україну. Дякую, Якщо що, стріляйте перший.